Привет, мои друзья! Сегодня 11 число, 11 марта. У нас в Архипке пошел снег. Это река Вулан. Сегодня она спокойная. Также шторма нету абсолютно никакого. У нас продувает ветерок и идет снежок. Снежок только что был в прямом эфире у меня на канале «Жизнь Архипа Осиповки». И сейчас я буду продолжать съемку, пока буду возвращаться домой. Это дорога на Висячий мост. Но Висячий мост сейчас перекрыт. Он ремонтируется. Температура у нас около 2 градусов тепла и ветерок. Вы можете это заметить по ивам, которые здесь растут. Они колыхаются, так скажем, колышутся. Звук пишется с петлички, то есть по идее не должно быть никакого шума от ветра. Поэтому мы с вами начинаем нашу дорогу. Пойдем потихонечку. Будем смотреть. Кстати, народу сегодня вообще полный ноль. На набережной никого нету. Вот там вот впереди какой-то человек идет. Ну, не знаю, откуда он взялся. Тут только я сейчас и вы вместе со мной. Здесь самый загаженный пляж сейчас, не убранный. Пока месть убирают, видите, бутылки всякие в мешках. Вот, убирают пляжи, убирают те, на которых люди сейчас отдыхают, ну, будут отдыхать в первую очередь. Не сейчас, а вот в первую очередь, оговорился. Также горят костры, вот такие вот, сжигают мусор. Сегодня совсем тихо, и лишь ветер дует, и снежок идет. Костры горят, потому что ветер северный сейчас дует мне в спину. И весь дым уходит в сторону моря. Полная безопасность для поселка. Искры и все остальное не полетит в сторону Архипа Осиповки. Везде здесь горят костры. Вот тут вот человек ходит с тачкой, убирает. Вот, но не будем так сильно обращать внимание. Не всем нравится, когда их снимают. Тем более человек просто работает. Видите вот этот обрывчик? Вот до сюда доходило море во время шторма. Вот сюда доходили волны, где вот эта эрозия начинается. Ну, наши службы потом все это разровняют. И, естественно, все будет чин-чинарем. На Санаторском пляже сегодня тоже только вороны. Нету ни одного человека. Вон там на том волнорезе я вижу сейчас одна девушка. Ходит какая-то. Вот такая вот весна. Уже сегодня 11 марта. Уже весна в Архипе Осиповке. Наши 5G.
Мелкий снежок летит. Я не знаю, видно ли вам или не видно. Но он есть. И море абсолютно спокойное. Полный релакс. Вода в море идеально чистая, прозрачная. Температура воды 8-9 градусов. Не меньше. Тут меньше вода не опускается. Потому что море большое. И оно имеет всегда несколько побережий. Там-то где-то теплее. Здесь прохладнее. Вода смешивается. Кстати, появились 3 человек на берегу. 3 человека. Сейчас подул сильный ветер. Архипосповка сегодня прохладная. Там где-то Прохоровский пляж. Очень пасмурно. Сейчас на всей набережной то же самое, друзья. Вот. Очень мало народу. Вот тут я живу, в Архипосповке. Круглый год. Очень прохладно. Пойду я уже потихонечку домой. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. И до скорых встреч.